Тут народжується молоко. Ну, звичайно, я перед доїнням мию корові винне. У мене 4 корови. Я впевнена в якості свого молока. Все молочко, яке потрапляє до нас на пункт, в першу чергу перевіряється на якість. Великий танк-охолоджувач, який охолоджує молоко до 4 градусів. И молоко сберегается, пока не приїде молоковоз из завода. Машина представляет собой термос. Забираем 4 градуса и привозим на завод 4 градуса. Я лаборант, и моя задача – контроль качества молока, привезенного на завод. Мы проводим более 10 анализов молока. Если хотя бы по одному параметру молоко не проходит, мы его не принимаем. В данный момент происходит приготовление йогурта в специальных закрытых танках. Для нас главная безопасность продукта и его качество. Это наша лаборатория. Здесь мы делаем анализы на время производства, а также проверяем качество готового продукта. Моя задача – доставить продукцию в магазины. Все наши машины оборудованы холодильником. Какой температуры забираем со склада, такой мы и доставляем в магазин. Я хочу, чтобы у моих родных были здоровые и крепкие кости. Для этого мы употребляем три молочных продукта каждый день.